Он весь промок, когда колотил в мою дверь. 8-летний мальчик, дрожащий, с широко раскрытыми от паники глазами. «Дядя!» — задыхаясь, произнес он. Папа сильно закашлялся кровью. Потом он рухнул. Мама ударила его. Она убежала. Я не задавал вопросов. Я просто побежал. Сквозь дождь, по скользкому асфальту я ехал, будто за мной кто-то гнался. Может быть, так оно и было. Может быть, так было всегда. Когда я ворвался в дом брата, я нашел его распростертым на полу. След крови, размазанный по плитке, как какое-то гротескное произведение искусства. Еще дышал, едва. Я позвонил 911. Потом я позвонил Уоррену. Мой брат Дэниел всегда был лучше. Мягче, добрее, слишком добр. Он женился на Лене 7 лет назад. Остроумная красавица с глазами, как замерзшее стекло. Она мне никогда не нравилась. Она слишком идеально улыбалась, слишком часто смеялась над тем, что никто не говорил. Но Дэниел любил ее. Любил ее так сильно, что отдал ей все. Дом, машины, свою фамилию, даже свой бизнес. На бумаге это было ее. Что-то насчет защиты активов. Он так сильно ей доверял. Я должен был это увидеть. Синяки на его руках, по его словам, были от спортзала. Колебания в его голосе, когда он говорил о ней. То, как мой племянник Райан вздрагивал, когда кто-то повышал голос. Но я не смотрел. Я не хотел. Доктор сказал, что он может не пережить ночь. Тупая травма, 2 сломанных ребра, внутреннее кровотечение. Я остался в больнице, наблюдая, как аппараты дышат за него. И той ночью я начал ясно это видеть. Лена не сорвалась. Это не было внезапно. Это было медленное убийство. Яд и улыбка. Ложь, вкрадывающаяся в разговоры перед сном. А потом Райан сказал мне, что она рассердилась, когда он отказал ей в чем-то. Она сказала, что устала от его слабости. Что она хотела? Он отвел взгляд. Деньги и уйти с кем-то другим. Все стало на свои места. Она хотела уйти, но хотела дом, машины, бизнес. Все, что Дэниел построил, без человека, который это построил. Убийство не было ошибкой. Это была ее стратегия выхода. Я не кричал, не плакал. Я пошел домой и открыл ящик, к которому не прикасался много лет. Внутри лежал потрепанный кожаный блокнот. Моя прошлая жизнь, бросивший юридический факультет, ставший решалой. Я разгребал достаточно беспорядков для корпоративных мужчин с грязными руками. Я знал системы. Я знал людей. И я знал, как похоронить кого-то, не поднимая лопаты. Шаг первый. Мне нужно было, чтобы Лена поверила, что я слаб, так же, как Дэниел. Я позвонил ей. «Я хочу поговорить», — сказал я, — «о Райане, о том, что ты сделала». Она помолчала, затем выдохнула, как будто ей было скучно. «Мы можем поговорить, но если ты думаешь, что заберешь моего сына, ты ошибаешься». «Хорошо». Она думала, что все еще контролируют ситуацию. Я согласился встретиться на нейтральной территории в кафе у здания суда. Она пришла в черном пальто. Никаких признаков вины. Подтягивая кофе, как будто это был обычный день. «Я подаю на опеку», — сказала она бесстрастно. «Дэниел явно непригоден. А ты? Ну, ты просто дядя». Я тихо кивнул. Она ухмыльнулась. «У тебя нет шансов». Я улыбнулся. «Ты права». Она засмеялась, но смех не достиг ее глаз. Я уже записал разговор. Шаг второй — копать. Я отследил ее телефонные звонки, банковские переводы, посты в социальных сетях, которые она считала удаленными. Мужчина, с которым она планировала сбежать, агент по недвижимости по имени Карл Беннет, женатый, 2 детей, еще 1 дом, который она планировала разрушить. Я анонимно связался с женой Карла. Отправил ей все. Она восприняла это не очень хорошо. И работодатель Карла тоже, когда я переслал доказательства растраты, связанные со счетом Лены. Шаг третий — закрутить гайки.
Я подал срочное ходатайство об установлении опеки над Райаном, ссылаясь на медицинские записи, показания свидетелей и благодаря высокомерию Лены, план опеки, который упоминал наследство и ликвидацию активов до того, как Дэниел даже вышел из операции. Суд заморозил активы Дэниела до завершения расследования. Лена была лишена всего. Ни денег, ни доступа к дому, ничего. На этот раз она пришла ко мне в дверь. «Ублюдок!» — прошипела она. «Думаешь, ты умный?» Я спокойно вышел. «Я не думаю, я знаю. Думаешь, ты можешь доказать, что я ударила его? Нет ни видеозаписи, ни оружия». Я наклонился. «Есть и ребенок, который видел, как ты это сделала. Муж, который выжил, банковский след, любовник, мотив и очень дорогой адвокат, который теперь работает на меня». Она отчаянно засмеялась. «Это не сработает. Думаешь, ты какой-то герой?» «Нет», — сказал я, — «просто расплата, которую ты не предвидела». Ее арестовали 2 дня спустя. Нападение, покушение на убийство, мошенничество. Карл свидетельствовал. Райан тоже. Я сидел в первом ряду каждый день судебного процесса, наблюдая, как она разваливается в этом оранжевом комбинезоне. Ее идеальная улыбка исчезла. Когда был вынесен вердикт, я не дрогнул. Виновна. Дэниел очнулся 2 недели спустя. Первое, что он сказал, было имя Райана. Второе было, где она. Я сказал ему правду. Он не плакал, просто кивнул, затем прошептал «Спасибо». Я сжал его руку. «Ты отдыхай. Я все уладил. Теперь в доме тихо. Дэниел выздоравливает. Райан спит в конце коридора, в безопасности. Иногда я все еще слышу дождь в своих снах, стук в дверь, его дрожащий голос. Но я помню, чем все закончилось. Не кровью, не яростью, а справедливостью, тишиной, с ней за решеткой, а мы на свободе. Некоторые люди думают, что месть — это ярость. Они ошибаются. Это терпение, точность и ожидание шторма, чтобы ответить на него огнем.